Вот кашляют люди. Откуда тот звук? К чему разговоры, когда голос сух? Вот кашляют снова, и новостей нет. Таким новостям уже 1000 лет. И кашляют снова, и где же врачи, и что происходит? Причину ищи, внимательней к сердцу здоровье крепи. Что польза для немца, для нас нос шипит. Ха-ха, это кашель, нам очень смешно, движения наши уже понесло. Ха-ха, это кашель, нам очень смешно, желания наши озвучить грешно. Ха-ха, это кашель, проходит легко, пройдет и по новой заходит в окно. Закончит и снова про боль запоет, неясно ни слова, но уши он рвет. Закончит и снова заводит игру, и даже не хочешь, затянет в игру. Закончит и снова жирует в пиру, и даже не хочешь, затянет в игру. Неясно ни слова, но смысл ясен всем. Проблема на снова, основа проблем. Неясно ни слова, но смысл ясен всем. Беды он начало, основа проблем. Вот кашляют люди. Откуда тот звук? К чему разговоры, когда голос сух? Вот кашляют снова, и новости нет. Таким новостям уже 1000 лет.